Прем'єр-міністр Микола Азаров впевнений в розумінні українцями без альтернативності підвищення цін на газ для населення. Про це він сказав на прес-конференції. Прем'єр також заявив, що велика частка українців завдяки субсидіям не відчує цього підвищення. Про що ще говорив Микола Азаров, знає Мар'яна Мацьків. Причини збільшення тарифів на природний газ та заходи уряду з посилення соціального захисту населення. Саме ця тема і стала головною на прес-конференції Миколи Азарова. За словами урядовця, таке підвищення є необхідним для проведення цін на газ до економічно обґрунтованого рівня. Також прем'єр підкреслив, що газу власного видобутку недостатньо для задоволення потреб населення. Скважини, які качають газ на нашій території, не вічні. рано чи пізно вони сікають і надо бурити нові скважини. Якщо ми хочемо зберігати добичу. на том уровне, какую мы имеем, а мы хотим ее не просто сохранять, а мы хотим ее в два раза увеличить, вообще говоря. Значит, мы должны наращивать капитал уважения в развитие нашей собственной нефтегазовой промышленности. Поэтому правительство и приняло такое решение, чтобы постепенно привести тарифы на газ в соответствии с теми ценами, по которым на рынке мы сами покупаем газ. И максимально скомпенсировать тем людям, у кого доход для пенсионеров – это определена планка 10%, вся совокупность стоимости жилищно-коммунальных услуг. Все остальное за них доплатит государство в виде субсидий. Для работающих эта планка составляет 15%, все остальное за них доплатит государство. Система субсидий, что створил уряд, в первую очередь направлена на зменшення навантажения на семейный бюджет пильговых категорий, продолжил министр. При цьому створені все умови, чтобы бюрократичну систему відносно организации субсидий звести до минимума. Но на этом этапе назначения субсидий мы приняли заявительный принцип. То есть гражданин сам заполняет, сам отправляет в органы, и на основании его значит, заявления, его подписанных им документов назначается субсидия. Никому никуда ходить не надо, ни в какие министерства, никакие справки собирать не надо. Поэтому мы считаем, что данная система у нас позволит всех нуждающихся людей обеспечить субсидение. Подчеркиваю, такое делается впервые. Также на пресс-конференции Микола Азаров поведомил, что не бачить підстав для звільнення нашого земляка за новий с посады міністра охорони здоров'я. Он кажется, что пока що рано судить про то, че справляется мытник и с своей работой. По большому счету еще в этом году никто ничего не успел потратить и проявить себя, вот. а уже пошли публикации, в которых мытник обвинялся во всех смертных грехах. Вот это сразу меня насторожило. Я вспомнил и вам напомню одну фразу одного руководителя. Он встречает подчиненного и говорит, слушай, что-то на тебя жалоб давно не поступало. Странно, говорит. Как же ты руководишь, если на тебя никто не жалуется? Руководить – это всегда наступать на чьи-то интересы. Всегда. Особенно в нашем насквозь коррупционном обществе. Если мы увидим, что мы стали закупать более качественные лекарства, по более низким ценам, значит, все правильно делается. Если этого не произойдет, ну, значит, руководитель не справился. И тогда будем принимать соответствующие решения. Давсінага раз да, що зараз є у державі прем'єр-міністр обіцяє в ближчім часі вирішити, як запевнив уряд став на верный шлях и українці скоро це зрозуміють. Мы через это испытание пройдем, мы с ним справимся, экономика будет развиваться, а вместе с развитием экономики будут расти и доходы наших граждан. И рано или поздно люди убедятся, что то решение, которое сейчас принимало правительство, было единственным возможным. Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, телеканал НТК.